Доброго ранку! З вами навчання Сьогодні ми в гостях Кіровоградського інституту комерції. Тож, готуємось до нових знайомств. На нас чекає ректор Кіровоградського інституту комерції Василенко Наталія Олександрівна, кандидат педагогічних наук, професор. Наталья Олександровна занимается общественной работой в профессиональных ассоциациях и спилках. Вона президент Асоціації жінок-підприємниць, член ради клубу директорів міста Кіровограда, член Координаційного експертного центру об'єднань підприємців України, член Асоціації економічного розвитку міста Кіровограда, заступник голови Координаційної ради з питань жінок при облдержадміністрації, член регіональної ради ректорів вищих навчальних закладів міста Кіровограда. Наталія Олександрівна вважає, що приватна освіта довела свою життєздатність, ставши частиною національної системи освіти. З 1993 року ректор Кіровоградського інституту комерції. В основи діяльності інституту покладено нові прогресивні, в тому числі і зарубіжні, технології підготовки спеціалістів та удосконалений вітчизняний досвід кращих ВНЗ України. наступає — весна. Весна — И как бы и мы после зимы просыпаемся очень хорошо. Но это и время большого выбора, потому что старшеклассники сейчас думают о том, что дальше делать. Хорошо было учиться в школе, хорошо, когда за тебя думают родители, и вдруг наступает момент, когда надо сделать выбор. Это, в общем-то, очень серьезный шаг выбрать. Выбрать, чем ты будешь заниматься дальше, что ты хочешь из себя создать. И мне бы хотелось сегодня обратиться не только к старшеклассникам, но и к родителям, потому что это очень важный шаг в жизни, и его нельзя делать как бы необдуманно, и в то же время нельзя ребенка заставить э, идти по той дороге, которую вы ему придумали. Мне кажется, самое главное ⁇ это нужно мечтать. Мечта должна быть очень большой. Я хочу быть директором банка, причем самого большого, самого успешного. И тогда, когда мечта у вас огромная, вы будете постепенно строить планы. Планы начнутся с первой ступеньки, второй, третьей. И вы, может быть, и достигнете ее. А может быть, остановитесь где-то посередине, и вам этого будет достаточно. Но если вы придете и на специальность финансов, то вы будете знать очень много, и вы уже можете выбрать, может быть, и другую сферу области. Даже если вы не будете бухгалтером, даже если вы не будете директором, даже если вы не пойдете ни в какую большую маленькую компанию, вы всегда посчитаете свой бюджет. Вы всегда в семье будете знать, куда нужно тратить деньги, откуда их взять и куда их положить. А потом, может быть, вы создадите свое предприятие. Но это только подчеркивает нашу уникальность. Потому что каждый студент, он чувствует, что его здесь знают, что он нужен, что он интересен. Если ты хочешь быть директором банка или большим финансистом, или просто знать, что такое финансы, если ты хочешь быть маркетологом, продавать свой товар или товар других производителей, бухгалтером, или... И пусть бухгалтером небольшого предприятия, а считать свои деньги. Если ты уже работаешь, но тебе не хватает знаний для твоей работы, приходи учиться в институт коммерции. И, наконец, если ты заканчиваешь 9 класс и еще не знаешь, что ты хочешь, но четко знаешь, что ты не хочешь идти в 10 класс, приходи в экономико-правовой колледж Кировоградского института коммерции. Мы тебе скажем, как учиться дальше. Тож я хочу нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь у Кіровоградському інституті комерції. До побачення у навчанні ком.юей.